жеңіл салмақтағы 3 раундтық жекпе-жек. Сіздер дайын болсаңыздар, біз бастаймыз! Ladies and gentlemen, this is co-main event of the evening. Is in the bantamweight division. Introducing, fighting out of the blue corner. His professional record: 3 wins, 2 losses. Stands 175 centimeters tall. His weight 61 kilograms. Fighting out of Samarkand, Uzbekistan. Qarshalilar, Rustam Daminov. Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышы. His opponent fighting out of the red corner. His professional record: 9 wins, 4 losses. Stands 174 centimeters tall. His weight 61 kilograms. Fighting out of Алматы, Қазақстан. Қарсылыңыздар, Елжан Албан Алиасқар. Рефери Манап Кабдиев. Мені мұқият тыңдаймыз, ережені білесіңдер, ережені бұзбаймыз. Қолыма алмасамыз, сәттілік. Поехали. Главное событие ивента Найза 59. Алматы-арена горячо поддерживает Эльжана Аскарова. Это легчайший вес. И прям видно, насколько Елжан уже хочет ворваться в бой. Прям у него долгий же простой был. Причем поражение, и хочет он за это поражение расквитаться. Ну и может идти он за быстрым финишем, конечно же. Ну, в принципе, всегда за ним идет. Еще один жесткий лоу. Мы сегодня видели в бою Хабиба, насколько эти лоу работают, если их бить методично и сильно. И вот теперь с рук уже, да, в каждый удар он вкладывается, прям, знаешь, ветерок в нашу сторону идет. Какие могут быть вообще аргументы у Даминова в свою пользу, в свою защиту? Пока, да, ему нужно только самому попробовать как-то... Ну, ой, а неплохо, неплохо, с правой. Это такой короткий крюк, челюсть, Алиаскар. Сразу же вертушка, и во все он вкладывается. Прям видно, что хочет он этот финиш. Уже и Даминов. Залоу. Да, Даминов спокойно достаточно дерется. Он понимает прекрасно, что это соперник, который прошел весь лагерь, и он идет в одну ногу. Да, и, кстати, довольно глубоко он прошел, но... Колено, вот, да, кстати, корпус. получилось в итоге перевести Елжана. Забирает спину Даминов. Посмотрим, сможет ли он реализовать свой успех, насколько он хорошо борется. Ну, Елжан достаточно просто встает, выворачивается из захвата своего соперника. Очень неплохо смотрится пока для бойца, что вышел, ну вот, на бой вчера буквально. Согласился. Если не сегодня. Да, если не сегодня. Даминов, Рустам. Да. Вот это то, о чем я говорил. Это точное попадание. Забивает, я думаю, что челюсть. Да, почувствовал кровь Алиаскар. И можно добивать. Да, так и как он и делал. если он почувствовал кровь, значит, жертва. Очередная, может быть, победа в первом раунде. Алиаскар. Даминов спасается. Он ищет возможность для того, чтобы хоть как-то перекрыться. Ну, очень тяжелый удар пропустил Даминов. Не знаю, успеет ли он восстановиться. Кричат ему: восстанавливайся, восстановись. Но Алиаскар уже идет за, по-моему, удушающим. При этом не успевает он как-то защищаться. За нашими спинами тоже уже кто-то кричит. Да, легче сказать, чем сделать. Пытается зайти за спину, пытается выйти на удушающий. Но Даминов хотя бы вот этот и пересаживается. Эпизод он выживает, хотя дальше будет, наверное, только сложнее. И опять на удушение. Нет, здесь уже просто забивать. Еще два жестких удара Даминову. Да, Рустаму очень тяжело. По бедрам стаскивает его. Даминова. Контролирует, но Рустам сдаваться не хочет. Там. Да, Алиаскар просто хочет... Немного пассивно уже. Алиаскар хочет крови. Не идет он за удушающим, не идет ни за каким болевым. Просто хочет бить. Не знаю, что пытается сделать Даминов. Просто перевернуться, поменять позицию, по-видимому. Ну, минимализировать как-то вред для себя. Передохнуть. Все-таки он до этого был в нокдауне буквально минуту назад. Находясь в таких переходных фазах, да? Жесткое колено по корпусу. Нет, это в бедро, по-моему. Бедро, да? Да, он выставил его, пытается так уже. Даминов. Опять стаскивает. Намного физически сильнее Алиаскар в этом эпизоде, точно. И еще жесткие удары уже под руку.
Уже в углу Даминова практически развиваются события, точнее, напротив наших коллег. И Серик Ноян и Жуман Жумабеков, Жандарбек в этот момент просто снимает на видео, да, происходящее. Алиаскар опять, но он все так же стоит за спиной, уже 2 минуты проводит в такой позиции, таскает соперника по канвасу. Большое уважение Даминову, что он столько стерпел. По сути, человек, который вышел там вчера на замену, мог бы просто постучать уже и освободить себя от этого боя, но нет, настоящий воин. Ну так робко он заходил в октагон, мне казалось, все, вот сейчас минута-две, и это максимум, что мы увидим в его исполнении. Нет, и в стоечке даже попал 1 раз как минимум. Да, навстречу. Не сказать, что, конечно, в портере как-то угрожает он, но держит удар. Алиаскар там угрожает. Причем по, знаешь, гримасам боли Даминова видно, насколько тяжелый удар у Алиаскара и насколько ему и неприятно их терпеть, но при этом он сдаваться не собирается, повторюсь, в очередной раз. Алиаскар уже забил проходить защиту ног и просто нависает сверху и пытается сильно так ударить. Даминов тоже прекрасно понимает, это шанс. Ну, если не апсет. Да, шанс показать себя как минимум. Да. Часто такое бывало в Найза. Может быть, в следующий раз, когда он выйдет там в своей весовой категории, условно, не на коротком уведомлении, он покажет там еще круче свои кондиции, еще лучше бой. 10 секунд остается. Первый раунд Даминов пережил. Сейчас нужно будет восстановиться. Второй раунд. По мейн-ивент Найза 59. Алиаскар против Даминова. Даминов вознамерился. Опять лоу по воздуху. Алиаскар легко уходит. Алиаскар на что-то заряжается. Я думаю, что примерно той же он будет тактики придерживаться, что и в первом раунде. В каждый удар у него бомба. И он хочет ее донести. Вот такой раз. Даминов. Какую инициативу может сам проявить? Даминов! Кстати, да, Алиаскара, слушай, потрясло. Это было заметно. Да, и Даминов тоже, я думаю, что это почувствовал. И вот сейчас, кстати, за гильотиной пошел Даминов. Не знаю, через руку получится ли. Навряд ли есть. Да, и нету контроля ногами. Видно, да. Вот вытащить бы правую. Но хотя бы он выиграл себе время какое-то. Но это контроль в определенной степени, по крайней мере. А ищет эту возможность. Алиаскар вовремя зажимает правую ногу Даминова. Да, уже точно не получится. Уже нету захвата, прям видно, да, было оттуда. Закрывает. И теперь будет... Ну, попытается как-то нависнуть на соперника. Задушить так не получится точно. Но Алиаскар улучшает позицию. Это уже локти. Это, скорее всего, работа на активное Даминов сверху. пока неплохо защищается, вставляет рамки. Не дает прям по себе мощных ударов нанести. И отталкивает, и поднимает, и... Теперь прям хочется посмотреть, что будет, если он пройдет лагерь. Да, пока впечатляющее выступление для парня, который вышел на однодневном уведомлении. Что в первом раунде, что во втором. Крутой размен. И все еще дышит. То есть, да, обычно вот самая большая проблема тех, кто выходит на замену, в том, что у них с кардио проблемы, потому что они не разгоняли организм. А тут целых 7 минут уже в клетке. Даминов пытается вот так встать на четвереньки и не дать возможность ему стянуть себя Алиаскару. Но у Алиаскара получается, хотя Даминов снова опять подбирается к клетке и по ней тоже попробует встать. Уже Алиаскар вознамерился там рюкзачок. Да, потянул назад, потом в итоге сбросил вперед. Тоже такой классический финт борцовский. Выясняют отношения у клетки. Что, поднимают? Да, стойка. Ну, действительно, видно, как Даминов на самом деле уже устал. Даминов бросил взгляд на таймер. Увидел, что там 2,5 минуты в стоечке. Но при этом, да, собрался, кулаки сжал, поднял их в голове повыше и пошел вперед. Жан Алиаскар, ну, очень крутой боец и достойный оппонент сегодня. Что ж, Даминов. Да, в борьбе ему сложновато. Да, объективные причины есть, и он сам инициирует. И слушай, получается, у него проход, ничего себе. Слушай, да, вот это да. Он переворачивает, оказывается сверху и будет работать по Алиаскару.
И накидывает удары. Доминов. Это всем тем, кто думал, что комейн-ивент сорван. Вместо этого Доминов вот такой вот. Да, возможно, показывает. Алиаскар не успел, да, ну не то, что не успел, а может быть слишком много там потерял в бою с Достаном, я даже не знаю, он давно не дрался. Но Доминов удивляет. Человек, который вышел на однодневном уведомлении, дает конкурентный бой топовому бойцу Лиги Найза. Ну, у него достаточно первый доминирующий раунд был от Алиаскара. Все равно, да, мы там делали все время, списывали все на вот этот однодневный вызов, на короткое уведомление и так далее. А вот теперь Доминов, что перевод Да, есть. тяжелые удары по корпусу, и у Алиаскара пока вообще не получается никак не встать, не Закрепился скрипануть. на позиции, да, и вот очень активно работает. Высвобождает руки, чуть отдохнул, ползет дальше, взбирается, скарабкивается уже буквально. Ну да, Алиаскар как будто смотрит на треугольник, что ли, какой-то. Он вот контролирует руку своего соперника, подбирается ногами выше. Возможно, он прям пытается что-то накинуть, но не похоже, что Доминов ему собирается это дать сделать. Пока просто блокирует руки, а Доминов понимает, что вставать сейчас, это значит дать шанс еще Алиаскару поработать. Да, удачный раунд для Доминова, хотя, наверное, он его Все-таки проиграл, потому что это последние 1,5 минуты, да, у нас происходит действие в его пользу. Но именно то, что у него хватило сил, хватило характера, это вызывает уважение. Вот он забирает уже спину, улучшает позицию. И психология, Ой, самое главное, ё-моё. он еще и выходит. Удушка. Стой, удушка. Да. Ну, навряд ли удушение, навряд ли. 10 секунд там уже подсказывает Алиаскару, да. Навряд ли кто-то может быть уверен в результате такого поединка. Но если да, то обязательно раунд. пользуйтесь всем возможностями, что вам предоставляет наш спонсор Alibet. Господа. Да, вот такой в ММА бывает. Ты уверен в каком-то фаворите, а в итоге андердог показывает класс. Видимо, Возможно. это самое Эдуард Базров Алиаскару и сказал. Сразу же переходи, у тебя все получится. И, в принципе, почти получилось. Еще и в угол идет Алиаскара сейчас. Но неплохо Доминов. Доминов защищается. Да. Он встает, да. Был там зацеп, опять в одну, А в одну ногу, опять его тянет. Да, сажает. И опять Доминов встает. Вновь возвращается. Да, цепляет сетку, пока судья Да, не видит это этого. запрещено, но, в принципе, там прям криминального ничего, наверное, не было. Алиаскар сейчас забирает спину своего соперника, практически уже забирает. Миша, ты только об этом сказал. Я просто думал, что он нас слышит. Да. Но он работает хочу никому коленом, мешать. по бедрам. Да, работает жестко, потому что вот нам здесь прям все это слышно. И это, друзья, решающий третий раунд. Здесь важно проявить инициативу. Шансы есть и у того, и у другого. Он заваливает уже Доминова. Да, как будто Доминова силы оставили, хотя он все еще пытается вырваться, но сейчас прям бой проходит под диктовку уже Алиаскара. Да это логично, Миш. Просто вопрос в том, как он тогда эти вообще 2 пятиминутки вытерпел. Не Так, знаю, я не понимаю сам, причем, да, второй раунд еще и забрал. просто тут многие лагерь-то проходят. И во втором раунде бензобак все заканчивается. Этот парень выходит за день и вот так бьет. Слушай. Ну а теперь Алиаскар набрасывает для того, чтобы активность Да, продемонстрировать. и не совсем свою работу он делает, потому что, ну, мы знаем Алиаскара как такого финишера, а здесь ему, видимо, Эдуард сказал, тебе победа нужна, а не финиш. Опять. Да, позиционная такая борьба, утомительная для того, кто снизу, конечно же. Пытается разорвать Доминов захват, пытается встать, но пока тщетно. У Рустама сложности. Что он посмотрел на рефа. Обратился даже по какому-то из поводов. По-моему, захват за перчатку или что? Я... Да. Ох, Доминов встает, да! Доминов встает. И Но- все-таки прижимает. Но здесь уже не хватает энергии, не хватает сил, свежести, чтобы сыграть. Да, он наносит удары там, по корпусу, по голове. Все, чтобы показать свою активность. Неплохие локти тоже наносит он по Алиаскару, но уже в них силы нету. Смотри, сейчас. Я думал, он какой-нибудь Иманари Ролл что-то придумает, так пытался. Ну, не похож он на такого прям божежиста, черным поясом, наверное, но Ну, да, достойно. выглядело интересно.
И работают коленом еще и здесь. Да, мы слышим, как Эдуард Базров кричит: не давай вставать, не давай вставать. О, Дамир, Слушай, Дамир опять сверху. Поймал свой момент, он умеет ждать. Фантастика. И реализует Выживает. свой момент, да. За спину заходит еще. Смотри, он до этого пытался удушку провести. И здесь Да, и так плотно еще. Рюкзачок закроет. Слушай, Еще смотри, и нога заведена. заправить нужно вторую ногу. Да, это, да, какое-то повторение боя с Достаном Мангельды. Там была прям такая же позиция, просто крови было больше. Да, но только там все закончится во втором раунде, а это третий. И все в углу Эдуарда Базрова происходит. Опять будет угрожать. Да, но здесь в любом случае достаточно будет сложно Даминову, потому что голова упирается в сетку, у него нету пространства для воздуха, то есть, да, и нету пространства для того, чтобы делать прием. Очень тактически правильные решения для Алиаскара. Смотри, Даминов смотрит на тренерский штаб, на секундантов. Он думает, что они ему подскажут. Да, наверное. Ну, почему отталкивать? Почему вставать? Да, почему вы одному подсказываете, а второму нет? Оу! А теперь Высаживает он в сверху! маунт. А теперь и сверху! Начинает И жестко Хаммер фисты! молотить своего соперника Алиаскара и опять забирает спину. Да, вот как-то, знаешь, он чувствует свою волну и начинает как-то, На кураже? да, работать. И не делает ошибок почти, когда он в доминирующей топ-позиции, он не делает ошибок. А вот Смотри на Алиаскар- удушку! Ну нет, отсюда, наверное, видишь, он забрал еще Да. подбородок, так что отсюда, наверное, удушку забрать будет сложно. Но сам факт, что он контролирует, наносит постоянно удары, меняет тоже позиции Держит шею. и охотится за шеей. На самом деле, каждая попытка удушающего, она тоже идет в счет. Но он прекрасно понимает, слушайте, у нас по раундам могло быть 1-1, учитывая Мне тоже статистику, кажется, да? 1-1, скорее всего. И если так, по такой картине боя, то все решает третий раунд, и тут тоже не все понятно, не все так однозначно. Опять в одну ногу. Ну, нужно тейкдаун какой-то провести в конце. Нет. Да, Рустама можно назвать забирателем концовок. Такой... Жауынгерлерге қошемет көрсетейік ағайын! Сонымен 3 раундтың нәтижесі, төрешілердің шешімі 29-да 29. Сонымен бұл жекпе-жекте жеңімпаз анықталған жоқ, тең нәтиже!